Приветствую вас, друзья, на канале Сардаш Магия. Давайте сделаем расклад, что стучит, что гремит, что к вам идет, что обрадует. Итак, карты готовы, не загадывайте ничего, не планируйте, просто успокойтесь и посмотрите. Если что-то вам нравится, значит это ваше. Если не нравится, то не цепляйтесь за слова и выражения, просто расклад может быть не вашим. Расклад-то общий, не заказанный. Итак, давайте посмотрим, что стучит. Вот что стучит. А стучит какой-то разлад, какая-то потеря энергии ожидается. Так, давайте 3 карты возьмем. А именно разлад в общениях, контактах. Разрыв контактов здесь идет, друзья. Вот для прекрасной вот такой женщины, девушки-красавицы. Смотрите сюда. Вот. Именно разлад в общении для девушки. Что гремит? А гремит, говорится здесь о том, что все-таки было бы хорошо, если доверились, общались больше и показывали дружелюбие и преданность. Что еще гремит? Гремит какая-то поездка. Будете тратить денежки на поездку. Может быть, это будет отдых, может быть, путешествие, а может быть, и переезд. Гремит еще глубокие чувства. Может быть, вы приобретете это чувство в переезде с новым другом, с новым товарищем. А с другой стороны, здесь про 34-я карта говорит, что только короткая поездка у вас может быть, улов, какой-то достаток. И, конечно же, глубинные чувства вы приобретете. Что придет? Придет указание свыше для вас. Слушайте подсказки, слушайте свою интуицию, друзья. Интуицию о том, что нужно поменять. То, что разрушается, может быть, нужно разрушить и обновиться, идти на новые пути дороги, трансформироваться. С другой стороны, здесь говорится о том, по десятке, что острые какие-то ситуации здесь могут возникнуть при выборе дороги, связанные с семьей, а также с родиной или с рождением ребенка. Смотрите, здесь идет, хотя есть пути дороги, показывается здесь, но острые моменты, они будут возникать. Проблемы придется решать здесь и сейчас. Какой итог, в конце концов, получите? Сильная помощь свыше для вас идет. Создатель вас любит и хочет помочь. А именно дать какой-то жизненный подарок, скажем, в данном случае довольство. Это приятная компания, это примирение и великодушие. Хотя подарок может быть здесь маленьким, вы добросовестно, достойно заслуживаете этот подарок сегодня. Берите подсказки, что стучит, гремит, придет. Здесь есть и предупреждения, предостережения некие. Это не проблемы, это задачи, которые в жизни каждый из нас будет решать. Благодарю, друзья, что вы были и потратили свое время на мой расклад. Я очень счастлива за ваши лайки и подписки. До встречи!